Добрый день, мои уважаемые зрители! Сегодня я решила рассказать вам о тех вопросах, с которыми мы столкнулись при строительстве дома на дачном участке. Я не скажу, что эти вопросы были трудными. Они все разрешаемые, все решаемые. Но когда доходит время, чтобы что-то быстренько решить, придумать, это, конечно, занимает много времени и сил. И, конечно, мы хотели, чтобы было все удачно, все спланировано. Одним из главных вопросов это, конечно, было отопление дома. Его мы запланировали от электрического котла с теплым полом и конвекторами под окнами. Очень удобно, очень надежно и выход из любого положения. На установку камина мы не сбрасывали со счетов, поэтому нужно было обязательно его сделать, так как были непредвиденные отключения. И, конечно, мы испытывали иногда недостаток тепла. Поэтому этот вопрос решался очень быстро и, в общем-то, в принципе, сразу очень удачно. Менеджер магазина «1000 каминов» посоветовал нам фирму с хорошей репутацией. Мы созвонились с ними и договорились о встрече. Может быть, нам повезло, а может быть, мы ответственно отнеслись. Но все детали и детальки, сопутствующие материалы для установки камина заказали и привезли с помощью специалистов фирмы за один раз и в полной комплектации. Вот, в принципе, и вся история. Все 5 лет мы эксплуатировали камин, чистим поддон от золы, которую применяем на дачном участке как удобрение. Летом заготавливаем дрова, лучше березовые. Муж часто поднимается на технический этаж, смотрит, не нагрелось ли перекрытие, не произошло ли утечки дыма. Все всегда в порядке, потому что это делаем часто, внимательно. Вот так выглядит труба на крыше, на улице. Был, правда, у нас один неприятный случай. Строители заканчивали работу и резали плитку. И случилось так, что осколок попал в стекло. Стекло разбилось, и нам очень долго пришлось искать это стекло. А 2 недели тогда нам казалось очень большим сроком, потому что шли отделочные работы, нужно было заканчивать объект. Но был март, и поэтому нужно было обязательно протапливать помещение. Всем, кто еще не поставил камины, нужно обязательно поставить, потому что это очень удобно. И надежно. Отключения на дачных участках бывают очень часто. И поэтому это только может спасти нас от неприятностей каких-то, от перемерзания даже того же основного отопления. Второй очень важный вопрос – это устройство лестницы на технический этаж. Вот при устройстве камина вы видели, насколько технический этаж важен для правильной эксплуатации его. А так как лестница у нас была временная, то это очень было неудобно подниматься, спускаться. Где-то какие-то нужно были детали для технического этажа. Ремонт еще не совсем закончился, поэтому нужно было что-то поднять. И мы пришли к выводу, что лестница нам просто необходима. Но найти оказалось очень сложно все, что нам было необходимо для того, чтобы ее сделать. А сделать пришлось своими руками. Поездили мы по магазинам. Очень часто приходим, вот все покупаем, нам нравится. То одной детали нет, то другой, то размеры не соответствуют. В общем, вопросов было очень много. А на заказ оказалась лестница в 2 раза дороже, чем мы предполагали и планировали. Если с хотелками, то может быть и дороже. Помыкавшись по магазинам где-то с месяц, начали рисовать эскиз. Определились, что нам нужно было купить, и начали закупать то, что нам было необходимо. В магазине подобрали все, что нам было необходимо. Начали делать понемногу и монтировать детали одну за другой. На словах, конечно, легко, но были и сложные моменты. Не могли найти тетиву больше 3-8 метров. Пришлось склеивать из 2 частей. Сейчас уже подзабылись все мелочи, но они, конечно, были. Самое главное, все закончилось удачно. Лестница смонтирована, теперь будет удобно подниматься в техническое помещение. Конечно,
В прихожей будет совершенно другой вид. У нас была временная лестница, потому что это был, в принципе, технический этаж. На даче 3 года мы поняли, что нужно обязательно, чтобы лестница была удобная, надежная, потому что нужно коммуникации просматривать и зимой, и летом. Ну, и хотелось какое-то небольшое помещение еще. Рассаду по весне выставлять. Там очень хорошо и светло, и в принципе тепло. Нужно еще облагородить площадку наверху. Дверь мы поставили теплую для холодных помещений. То есть мы отделяем то, что у нас есть на мансарде. Там это холодное помещение, а здесь, вот мы с вами стоим сейчас на площадке, здесь уже будет теплое. Мы это помещение очень хорошо утеплили, большим слоем утеплителя, обшили, как вы видите, и поэтому считаем, что зима будет уже у нас теплая. Это помещение можно будет использовать и как уютный уголок для уединения. Большое вам спасибо, что вы заходили на мой канал. Ставьте пальчик кверху, если вам интересно. Я не хочу прощаться с вами надолго. У нас есть много вопросов интересных, которыми я хочу поделиться с вами. До свидания. Я вас жду на канале.